Ребята, мы продолжаем, короче, снимать наш костер. И он начинает хорошо так гореть. И мы не понимаем, почему. Саша просто нас нагибает. И мы обкурены, как видите? Да-ра-ра. Смотри, ну, окей. Сейчас, короче, вот так делаем. Бомбу. Куча дыма. Леха, стой. Бери. Давай. Да? Если у вас костер не начинает останется такая фаза, и вы, если собираетесь жить костер например, то никите по яблоку на пасху, и это я уже делала наказательно. Дэн, стой, я придумал. Дэн, держи камеру. Вот так, просто. Да? Нет? Смотрите, ребят. Оу. Класс. У кого-то у нее больше. Оу. Итак, ребят, вы сейчас спросите, зачем вы ждете? Во-первых, длинный воздух, а сейчас выпал снег и очень холодно, поэтому... Да, вот снег был. Ой, смотрите, подбираем метод киберпорозы. Воу. Классно. Ну-ка, дай камеру. О, я слышал. Кстати, горелыми палками можно нарисовать. Я Стой, Дэн, подержи. Я понял, как. получилось все хорошо. Да. Дэн, подержи, палку. Дэн, смотри. Берем рвем некоторые части картонки. Да. Да ничего не надо ему. Да. А когда картонки у вас медленно начинают выгорать, то вот так делайте. Да. Я попробую тоже. Да. Вот так. О, у нас два костера. Во. У меня супер дымовуха получилась. Ребята, смотрите, Наташа. Ты просто... Воу. О, все, моя тактика сработала. И моя. Дэн у нас тоже пойдет. Просто, чтобы лучше разгорать, надо по кусочкам это кидать. Да. Просто, чтобы будет хорошо. И, кстати, вот так можно очень хорошо развлечь. Но потом еще картошку взять. Да. И я бы взял салат. Делайте это впредь, потому что мы возле стоянки и нас не спалить. Да, дай камеру. Да. Костер. Вот такой, ребята, у нас костер. Вот такой вот стоит. Также подписывайтесь на канал Саши, у нее тоже свой канал. И, ребята, просто бомбалейла. Саша, тоже пользуйся этой тактикой ломания. Кстати, ссылки в описании мы оставим вам очень интересный канал у девчонок. Канал называется Ярослава Спортивная. У них там всякие влоги, челленджи и события в жизни. Ссылку на этот канал мы оставим в описании под видео. Ребят, мощный костер. На самом деле, мы этот костер не делали. Мы просто зажжем, что дымело. И мы потом... Да, ты, смотрите на наш костер. Да нет, ты что, подожди. Хотя да, надо еще как-то потушить. Да, блин, ты не... Дэн, помогай.